<плес> Ми дуже раді проводити на нашій базі на базі Криворізького державного педагогічного університету. цей надзвичайно цікавий захід, перші міські змагання з робототехніки. Место проведения, а именно на базе университета, я думаю, это очень показово, поскольку этот напрям, в деятельности, напрям развития, робототехника, он э, надзвичайно сильно связан с освятой и с наукой. У меня возникла мысль провести подобный чемпионат, как мы видели в других городах и у нас в Крюмроге. Я обратилась к объединению ответственных граждан, подала проект, заявку, меня поддержали. Нашим генеральным спонсором выступила также компания «Виконда», мы им благодарны, они помогли закупить интересные призы для наших победителей. И очень благодарны, конечно же, нашим партнерам, Криворижскому Державному Педагогическому Университету. Они нам очень помогли с помещением, помогли с организацией и являются тоже одними из главных участников нашего чемпионата сегодня. Ну, мы любим робототехнику. Я сегодня буду презентовать свою мини-команду из IT-студии. Та буду стараться выиграть первое место в всех категориях. Я, я буду принимать участие в категории роборейс с двумя, датчиками на робосумок. Криворожский открытый чемпионат города по робототехнике, на который собралось очень много классных маленьких деток, и которые уже повзрослее. Но, тем не менее, их здесь собрала одна единственная цель – выяснить, кто из них лучше конструктор, у кого сильнее роботы? Но это своеобразный такой спорт, можно назвать кибернетический, можно сказать интеллектуальный, потому что здесь все связано, здесь связано с скорость, стратегическое мышление. И благодаря организаторам студии, а студии Happy Code и школе робототехники вот здесь вот мы сейчас проводим это классное мероприятие. Я являюсь представителем данного дела, преподаватель по робототехнике. Это актуально сейчас. И не только для мальчиков, и для девочек, потому что сейчас, мы как знаем, образование направления STEM, то есть программирование, инженерная наука и механика, они объединяются вместе. И этим могут заниматься не только мальчики, но и девочки. Это очень интересно. Кафедра інформатики університету має цей напрям, науковий напрям робототехніки як один із провідних. У нас на базі університету також працює школа робототехніки. Ця школа залучає як і шкалярів, учнів шкільного віку, 5, 6, 7 клас, так і учнів старшої школи, і студентів. Изначально у нас зарегистрировалось 24 команды и 50 участников. Для Кривого Рога это большое событие, я очень рада. И мы это делаем для того, чтобы популяризировать робототехнику, популяризировать IT-образование для детей в нашем родном городе.